Это первая уборка в этой комнате впервые за 20 лет. С момента последних черновых работ прошло много времени, и все покрылось пылью и паутиной. Почему именно сейчас? Эта комната идеально подходит для того, чтобы переселить сюда цыплят с 3-го этажа. Нам, конечно, было очень здорово вместе, но уже значительно потеплело, и отсюда их будет удобно выпускать на прогулку. Вековую пыль и паутину я убрала пылесосом в несколько подходов. Потом нашла пару панелей, похожих на линолеум, чтобы застелить бетонный пол. А этот деревянный стеллаж, как мне кажется, идеально сюда впишется. Поэтому мы его оставили. И муж починил полку, чтобы они могли там сидеть. По-моему, комната получилась очень уютная. Я все застелила, чтобы им было мягко, но угадайте, где они спят? Конечно, не здесь. ПВХ-дверь оказалась намного удобнее.